В бишкекском жилмассиве Енисай почти завершены ремонт дороги и строительство моста. Об этом сообщили в мэрии столицы. Так, по улице Гидростроительная от улицы Курманджан-Датка до улицы Аул со строительством моста через реку Аламедин завершается реконструкция в рамках проекта развития уличной сети города Бишкек фаза 2 за счет гранта Китайской Народной Республики. Длина моста составляет 31 метр, ширина 14 метров. Общее расстояние дороги составляет более километра, а ширина 8 метров. С обеих сторон установлены тротуары шириной в 2 метра. Преимуществом данной дороги является разгрузка транспортного потока, направляющего в сторону рынка Дордой. Также стоит отметить, что данная дорога связывает два жилмассива Дордой и Енисай, рассказали в муниципалитете.